Сегодня покажу рецепт интересного и вкусного супа. Сюда можно вносить изменения под настроение и свой вкус. Надеюсь, вам понравится. Включаю плиту, наливаю в кастрюлю воду, ставлю ее закипать. Сегодня я использую филе, но вы можете взять любое мясо, какое любите. Свинину, курицу, даже кролика. Главное помнить про время варки. Филе варится 15-20 минут, а если возьмете, скажем, бедро на кости, то времени пойдет больше. Если вы не знаете, сколько какое мясо варить, в этом случае напишите мне под этим видео, я постараюсь ответить. Список продуктов для этого рецепта вы найдете в описании под этим видео. Как только вода закипает, кладу мясо и сразу уменьшаю огонь, снимаю пенку, добавляю лавровый лист, он уже дает свой запах. Тем временем нарежу картофель, молодой или старый, неважно. Нарезаю его кубиком, не слишком крупно. Если вы впервые у меня на канале, добро пожаловать! Спасибо, что заглянули. Здесь я делюсь рецептами, которые готовлю сама из того, что есть под рукой. Если мясо у вас уже готово, как и у меня, то доставайте его аккуратно из бульона и кладите картофель. Он варится примерно 10-15 минут в зависимости от сорта. Здесь внимание, потому что картофель должен быть готов полностью. А пока подготовлю овощи. Нарезаю лук мелким кубиком. Масло растительное наливаю в сковороду. Разогреваю на среднем огне. Лук выкладываю и слегка обжариваю до прозрачности. Я люблю, чтобы он немного подрумянился перед тем, как класть морковь. Вкус немного другой. В это время натираю морковь на крупной терке, чтобы она чувствовалась в ложке. Добавляю к луку. Иногда я еще добавляю кусочек сливочного масла прямо в сковороду. Попробуйте, оно делает вкус сливочным. Жарю буквально минуту, потом кладу чеснок. Сюда же чайную ложку сладкой паприки. Она и аромат дает, и красивый цвет. Знаете, этот рецепт хорош тем, что в нем нет точных рамок. Хочется поострее, добавьте острый перец. Любите сливочный вкус? Добавьте немного сливочного масла в зажарку. Можно даже щепотку сушеного укропа прямо в тарелку перед подачей. А если у вас остался кусочек отварного мяса, добавьте в суп вместе с зажаркой. Получится тот же эффект, только быстрее. Картофель готов. Нарезаю мясо кубиками. Можно произвольно, как нравится. Возвращаю мясо обратно в кастрюлю. Теперь маленький секрет. У меня в холодильнике осталась половина банки консервированной кукурузы. Я решила добавить ее сюда. Она дает легкую сладость и яркий цвет. Но если кукурузы нет, не страшно. Подойдет зеленый горошек, даже немного стручковой фасоли. Или вовсе можете пропустить этот шаг. Выкладываю зажарку в кастрюлю. Все перемешиваю. Кстати, если вы тоже любите экспериментировать, расскажите в комментариях, что добавляете в супы для разнообразия. Теперь самое интересное – огурцы. Тру их на мелкой терке. Именно соленые, не маринованные. У них вкус другой. Высыпаю в суп. Сразу аромат супа становится пикантный. Добавляю грамм 150 огуречного рассола. Это мой любимый момент. Он делает вкус супа насыщенным с легкой кислинкой. Пока суп томится, приготовлю заправку. В отдельной миске смешиваю пару ложек сметаны и ложку муки. Чтобы не было комочков, добавляю немного воды комнатной температуры. Можно прямо пару ложек бульона из кастрюли. Размешиваю до однородности и выливаю обратно в суп. Эта заправка делает бульон более густым, бархатным. Перемешиваю. На этом этапе добавляю соль и, если нужно, специи. Почему именно сейчас? Потому что рассол и огурцы уже соленые. И если посолить раньше, можно переборщить. Остается только зелень. Сегодня у меня петрушка. Добавляю прямо в конце, чтобы не потеряла цвет и аромат. Вот и все. Простой, но очень вкусный суп. Он сытный, но не тяжелый. И каждый раз, когда я его варю, думаю, ну вот, вроде ничего особенного, а ешь с удовольствием. Если вы еще не сохранили это видео, самое время. Так вы сможете вернуться к рецепту в любой момент. С чесночными гренками или просто с ложкой сметаны. Очень вкусно. Напишите, какие супы вы чаще варите, классические или экспериментируете. Может быть, у вас есть свой любимый рецепт, который стоит приготовить. Если рецепт вам понравился, подпишитесь и включите колокольчик оповещений, чтобы не пропустить новое видео. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. До встречи в комментариях и следующих видео.